Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу ЯТБ програма у центрі уваги. Сьогодні поговоримо про першочерговий пакет реформ для України. І в гостях студії сьогодні експерти: це Борис Романченко, політичний оглядач та Олександр Максименко, громадський діяч. Рада вітати вас в нашій студії. І а, одразу хочу звернути вашу увагу ось на таке посилання. Это а, з нашої сторінки у соцмережі Facebook. Ось таке посилання на інтерв'ю з президентом Порошенка розказав, коли українці почувствують результати реформ. Президент України зазначив, що він вважає, що результати реформ, які зараз проводяться в Україні, вони стануть відчутними для наших громадян лише через кілька років. А як вважаєте ви? коли все ж таки ми відчуємо дію реформ і, можливо, ми вже її відчуваємо. І прошу, Борис Володимирович. Ну, якщо президент говорить о, о всіх реформах, які ми плануємо сьогодні обсудити, то в жодному випадку надо починати, как говорил Кузьма Протков, смотреть в корень, то надо починати з конституційної реформи, про яку многое-много сказано, сказано було. Майданом, потому что мы вернулись к формату Конституции парламентской президентской. Сказано о парламентской президентской республике вчера в обширном интервью премьер-министром Яценюком. И как бы, прошло достаточно уже много времени, чтобы сделать хотя бы первые шаги. Более того, последние мирные договоренности в нормандском формате и минские договоренности, в них, я бы сказал, основной Пункт там говорит, что подчеркивает Ангела Меркель, говорит о проведении реформ, реформ децентрализации власти и конституционной реформы. Вот. В этом направлении, скажем так, сделано больше декларативно, об этом постоянно говорится, но из-за того, что фактически существуют одни декларации, результата не видим мы на местах. И это сквозит во всем, во всем, в отношении бизнеса к этому, потому что нет стабильности, нет определенности, потому что в случае, если проходит децентрализация власти, перераспределяются права и обязанности на местах. В этом году у нас проходят местные выборы, должны пройти осенью, и спикер Верховной Рады тоже подчеркнул, что до осени мы должны провести конституционную реформу. К сожалению это все как бы желаемое. По факту этого ничего не проходит. Вот. Ну и это становится очевидным, заметное охлаждение и наших иностранных партнеров или друзей, которые, на мой взгляд, достаточно серьезно жертвуют и своим материальным благосостоянием своих стран. Это такие как бы монстры или передовики экономики Евросоюза, как Германия и Франция. Вот. И немножечко охлаждается их интерес к нашей стране из-за пробуксовки этих реформ. И хотелось бы также почертовать вашу думку. <связать> Немножко, может быть, жестче скажу, чем мой коллега, потому что хотелось бы видеть, но мы уже видим реформы наоборот, будем так говорить. И, значит, что касается конституционной реформы, реформы э, это э, административно-территориальная реформа, децентрализация, то э, разговоров очень много, но к сожалению уже на делах э, показано, что э, нынешние э, властители, нынешняя власть, в общем-то, действует совершенно наоборот. Э, я Могу, в общем-то, привести первый пример, это издевательство над Конституцией и принятие бюджета. Это впервые на Украине, впервые в нашей стране было принято нарушение грубейшей Конституции во время принятия бюджета и пакета документов сопровождающих. Причем при, усиленных, при усиленном хоре разговора, о децентрализации власти принимается решение об узурпации бюджетных средств и оставляют на базовом уровне, на уровне сел, поселков района денег меньше, чем это было до, до сих пор. То есть это уже такие шаги. І питання до вас, пане Борисе, як ви вважаєте, в чому а, зараз а, на вашу думку полягає основна проблема з конституцією? Чому необхідна реформа? Мені ну, не являється секретом, що точка, зупинила кровопролиття на майдані. Это был возврат Конституции десятилетней давности, уже внедренной, которая работа это Конституция 2004 года Парламентской Президентской Республики. На тот момент она была принята бескровно, и она начала работать в начале, ну как бы более-менее, в дальнейшем с пробуксовкой, до отмены ее незаконным образом через Конституционный суд уже Януковича. Если бы это событие, отмена Конституции, не произошла, то мы никогда мы не столкнулись с ситуацией сегодняшней. То есть Крым был бы был по-прежнему Украиной и не было бы кровопролития. Потому что э, этой Конституции 2004 года э, разрушалась вертикаль власти, и э, страна становилась парламентской президентской республикой, как, как из ярких примеров. Вот вам Германия, все знают, канцлера, премьер-министра и управляет деятельностью премьер-министра там коалиция. А президента Германии мало кто знает, хотя он действительно существует. Но самое главное в той реформе, как я уже указал, и к которому мы стремимся, то есть мы банально стремимся в точку отсчета десятилетней давности. Вот в чем нонсенс, вот в чем наша трагедия. То есть самое главное, что разрушалась вертикаль власти. То есть ни один человек через расставленные главы администрации сверху донизу контролирует ситуацию. Соответственно, все коррупционные потоки на этом замыкаются. Если мы в реалиях, а не как бы в болтологии. Уходим от вертикали власти, возвращаемся к парламентской президентской республике. Нам не нужны антикоррупционные бюро с иностранцами, без иностранцев, нам это не надо. Эта вертикаль коррупционной составляющей, она просто исчезает, ее не станет. Да, она будет коррупция в каком-то более мелком виде существовать, но вот это главное убирается. Вот это вот цепь. Сегодня процесс возникновения гражданского общества, он как бы зародился и строился с мертвой точки на Украине. Это позитив. И уже власти приходится оглядываться на это дело, но говорить о том, что невзирая на вмешательство, контроль э, общественности, э, процесс действительно пошел в плане установления этой конституции парламентской президентской, и это еще не свершилось. Это не свершилось и в умах, и даже, ну, естественно, и в намерениях. Вот это вот мы видим. А чи бы еще до добавить до ответа, коллеги? Прежде всего в умах и намерениях власти потому что в Конституции источник власти ⁇ народ, но власть категорически не желает слышать народ. И я согласен с тем, что гражданское общество зарождается, сделало первые шаги, но, к сожалению, власть почему-то избирательно слышит только народ с покрышками, с бутылками с зажигательной смесью и все. А общественные организации, профессиональные, которые э, дают грамотные предложения, анализируют проблемы, риски, которые возникают, власть категорически не, не, не хочет слышать. А питание э, до пана Александра. Что до податковой реформы, яка ваша оценка тех еще що зараз відбуваються? Мы э, очень много внесли предложений по реформированию налогового законодательства в прошлом году. Однако Власть, когда приходит к реформам, напрочь забывает о том, что говорили эксперты, специалисты, представители бизнеса. И в результате возникают вот такие законы, которые сегодня наоборот, они не способствуют, а удушают ведение бизнеса. Результаты реформ, хорошо мы читаем, украинцы почувствуют результаты реформ. Мы почувствовали, что под видом реформ делается наоборот. Ну, мы говорили, месяца три назад собирались о том, что реформироваться будет налоговое законодательство, и будет вместо 22, 9 всего налогов. Я как раз тогда еще говорил о том, что это не реформирование, это изменение администрирования. Пусть правительство, пусть власть нам покажет, на сколько процентов уменьшится, увеличится или сохранится налоговая нагрузка на бизнес. Ведь бизнесу важна натуральная налоговая нагрузка, а не количество бумажек, которые они сдают в отчетном периоде. В данной ситуации эти цифры тщательно скрывались. Сегодня мы видим, что увеличилась налоговая нагрузка. Более того, сейчас все, все представители малого бизнеса обязаны ввести расчетно-кассовые аппараты для обслуживания клиентов и услуги, и товаров и так далее. В свое время пытался сделать это Азаров и Клименко. Был даже налоговый монт... Майдан очень активный, руководила им Оксана Прода, нынешний народный депутат. Отбили, не дали той злочинной власти сделать. Эта власть нагибает всех представителей малого бизнеса и вводит эти аппараты. Причем, что самое интересное, опять же, они могут их купить у предложенных фискалами одной-двух фирм, фирмы-прокладки. И я не думаю, что для кого-то тайна, что эти фирмы связаны с властью, потому что они получают доступ к деньгам. Несколько тысяч надо потратить, чтобы приобрести аппарат, и потом 100-150 гривен в месяц на его обслуживание. 200. Ну, минимум я говорю, посторонних туда не пустят. Вот фирмы прокладки, то же самое с бланками паспортом, когда иностранных, когда все суды признали э, стоимость завышенная. Да, бланк теперь почти бесплатно. Но те же самые суммы ввели в состав каких-то услуг, которые сопровождают получение. И та же самая фирма, прокладка частная, которая это получает. То есть коррупционная составляющая, если мы сейчас начнем анализировать, есть в каждом проекте, каждого закона сегодня. А що до податкових змін у контексте децентрализации? на вашу думку, що необхідно зробити у першу чергу? Ключевая позиция, то, о чем мы говорим много лет. главный налог, из которого формируются местные бюджеты, это налог, подоходный налог на физические лица. И в этом году больше забрали, централизовали, мы уже сказали об этом. Но самое главное, мы много лет бьемся над тем, чтобы этот налог взимался по месту осуществления деятельности, а не по месту регистрации предприятия. Пример, наш суперинвестиционный проект предыдущих властителей области это торгово-развлекательный центр «Фабрика». Они зарегистрированы в других регионах, все налоги уходят туда, посоздавали здесь отделение без юридических лиц, соответственно, и налог на физические лица уходят туда. Из этого мы не получаем практически ничего. И говорить сегодня о децентрализации тысячи рабочих мест, гектары, площадей, а мы с них ничего не можем получить. О каком мы можем говорить сегодня о бюджете? Это, это кстати... Прописано теж в нинішніх законах к этому вопросу так і не подошли. Пан Олександр назвав ключові недоліки податкової реформи, які вбачає він. А як щодо вас, пане Борисе, які проблеми існують на вашу думку, і на що зараз необхідно звернути увагу владі в першу чергу? Херсонське налогова і інші фіскальні служби провели семінар по обученню частних підприємців. Там были представители Центра занятости пенсионного фонда. Это был такой большой форум который собрался в нашем городе, я могу сказать, интерес со стороны бизнеса, а бизнес является тем малого и среднего бизнеса, является сегодня тем наполнителем местного бюджета и не только местного, был очень велик. За два квартала негде было поставить машину, зал был, зал был набит битком, атмосфера была весьма напряженная, и каждый выступающий, начиная перекрикивая гул предпринимателей, говорил, пожалуйста, успокойтесь, я не Верховная Рада. Я хочу донести следующее. И я не хочу переходить на частности, но очень многие выступающие, как с пенсионного фонда, как с налоговой по разным подразделениям по акцизу, по доходному и так далее, фактически подсказывали предпринимательству, как выйти из положения, потому что та система налогообложения, которая предложена она либо убийственна для предпринимательства, либо мы вернулись к схемам Януковича, когда законы, существует законодательство, которое невозможно выполнять. Это создано специально для того, чтобы люди уходили в тень, нарушали законодательство, а тем самым были на определенном налоговом крючке. Это неизбежно. Сегодня те штрафы, которые выглядят в космических, там 30 с хвостом тысяч за нетрудоустроенных лиц, Другие подобные, я могу аналогию провести со штрафом в 30 тысяч, приведенным, возведенным, принятым Правительством Януковича за рекламу табачных изделий на монетнице, если там есть логотип какой-то табачной фирмы, то это 30 тысяч штрафа, но еще по тому доллару. Если на картонной коробке написано, которая в виде мусора используется, написано там название там Мальбора или что-то, -то, то это там 30 или 50 тысяч гривен. Это были не мысливые штрафы, это не э, создало наполняемость бюджета, но загнало как-то людей в рамки и создало иллюзию деятельности депутатского, правительства, ну, депутатского корпуса и правительства. Так вот, э, не было поступков э, со стороны власти, и это вынужденно ретранслировало херсонские аналоговики, что вот надо действовать так. Более того, некоторые руководители говорили, вы знаете, вот существует закон, вот надо делать так, но процедура, как делать так, еще неизвестна, нету счетов. Поэтому для того, чтобы вас не наказали за это, а вы возьмите лист бумаги, напишите на нем, я взял на работу Марию Ивановну, Положите в конвертик уведомлением, с уведомлением о вручении отправьте в налоговую, и у вас в руках останется корешок. Это вас спасет от а штрафов в 34 тысячи, потому что кабинету министру отдано 3 месяца на разработку документации. То есть э, руководители вынуждены были спасать предпринимательство от э, этих фискальных мер, которые убивают бизнес. Приведу такую цифру. За неполный январь месяц, 89 закрытых точек по Херсонской области по продаже табачных изделий. Это не полный январь месяц, это когда это только когда началось понимание неизбежности вот этого э, как бы пресса налогового, который будет. Что зараз потребно сделать? Як это Можно сколько угодно говорить о войне, можно говорить, этот факт присутствует, но для того, чтобы наполнить бюджет и купить те же патроны, сухпайки, там тепловизора, о говорится много. Нужно в этот бюджет поступления, нужно создать условия для того, чтобы бизнес мог бы развиваться. Сегодня ни для кого не является секретом волонтерское движение, ни для кого не является секретом, что э, люди э, из своих побуждений добровольно воюют, добровольно жертвуют, и жертвуют очень солидно. И эти же люди, или другие люди, или вся страна жертвовала бы на э, бюджет что-то понимая, что это в нужном направлении, и это не рубит до конца. Но сегодня предпосылок для этого государство не создало. Вот это вот очень опасно. Если не будет изменений в этом, нас ждет очень серьезный кризис. Питание до вас, пане Александре. Які ви э, бачите найбільші ризики у перехідному періоді, ось цьому, коли впроваджуються реформи? Более того, я хочу опуститься, угу. в общем-то, на землю, потому что э, игры с эти качели валютные, игры с курсом доллара, ну, у многих людей подозрение, что это умышленно такие цифры делаются, чтобы кто-то смог состричь купоны, как всегда, потому что все равно кто-то остается. Э, все теряют, а кто-то остается богаче после этого. Но сегодня возникают какие-то дополнительные риски. Во-первых, резко подорожала вся продукция, все товары, все комплектующие, которые к нам приходят из-за рубежа. Причем это не обязательно там говорить о производстве, давайте говорить об обычных бытовых вещах. Завтра в аптеках импортные лекарства подорожают вдвое. Очень многие люди, особенно преклонного возраста, которые не имеют возможности себя даже обеспечить минимально э, и привязанные сидят на конкретных лекарствах э, будут стоять перед э, выбором умереть или каким-то образом э, идти воровать или просить ну во всяком случае будут выброшены на улицу и огромный риск сегодня возникает в аграрном секторе э, резко вздорожало горючее практически э, там почти вдвое э, химикаты вздорожали э, некоторые в несколько раз и сегодня э, те э, фермеры, те аграрии, которые посеяли озимые культуры, в общем-то, нормально себя чувствуют, потому что зима хорошая была, все нормально. Ну Но, а те, которые собирались все эти ровые, очень многие просто-напросто не смогут себе это позволить, потому что они планировали финансовую какую-то составляющую. Она в два-три раза вырастает. Денег взять негде. Сегодня или вообще кто-то не посеет, или посеет с грубейшим нарушением технологии, не внесет не подкормку, не будет той обработки, соответственно, надеяться на урожай нечего. Это я говорю к чему? Потому что э, когда придет время убирать урожай, мы увидим, что его намного меньше, чем мы планировали. Э, были, конечно, в прошлом году там э, фантаст фантастические какие-то заявления, чуть ли не 80-100 миллионов, что мы житница, мы накормим всю страну, вернее всю планету. А сегодня может оказаться, что к осени, что мы страну не сможем накормить, потому что сегодня я не вижу никаких шагов правительства, я не вижу никаких шагов руководителей на местах, которые бы помогли э, аграриям провести посевную. Просто-напросто не замечают этот вопрос. И, пане Борисе, питание до вас. Как вы считаете, что сейчас є ключевым моментом у процессе реформирования державы? Корень зла все-таки в реформы системе власти. Это корень зла. Отсюда пляшут все остальные реформы. Если мы реформируем власть, которая не хочет, к сожалению, этого делать, то дальше пойдет последовательность. Во-первых, все население страны увидит, как говорится, свет в конце тоннеля, потому что ведь люди, ну мы помним, да, в свое время люди умирали за Родину, за Сталина. А сегодня люди умирают за Родину и за кого не умирают? тут фамилии не перечислишь, они действительно умирают за Родину, за свою, потому что они являются патриотами. Но и всем, которые, как говорится, на фронтах, и здесь было бы понятнее, за что мы все-таки боремся. Потому что общая фраза надоели всем, мы хотели конкретики. И мы действительно хотим этой конкретики. Поэтому реформа системы власти, она потянет с собой и реформу судебной системы. Все отрешливые. Да, шли все. Шли. Тут да. как бы это основное. Да. И э, эта реформа нам нужна без привязки там, к Европе. Она нам нужна, она не Европе нужна. Европе она нужна, чтобы, мы, чтобы она сотрудничала с соседом, который играет по тем же правилам. Що ж, нам залишається сподіватися, що впровадження реформ пройде успішно, а зміни на краще будуть відчутні кожному українцю. Я дякую вам за цікаву розмову, а нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про першочерговий пакет реформ для України. І в гостях студії були громадський діяч Олександр Максименко та політичний оглядач Борис Романченко. Дякую вам і прощаюся до наступних зустрічей. we